Всем привет. Как-то у меня спрашивали, как кормить щеглов, чем кормить. Вот я в лагу, где я всегда траву рву, ветки, ивовые прутья. Я с базара иду, и вот хочу заснять, какую траву можно давать щеглам. Вот это уже высохший клевер фиолетовый. Вот он. Вот цветки, его можно давать. Я даю, кушают. Также репейник, вон он растет. Это я не буду заходить. Так покажу. Вот колючки. Репейник также. Потом. Вот здесь есть трава, вот она. Как бы полынь она, что ли, степная, нет. Логовая какая-то, может. Вот такая. Ее хорошо едят краснобаш, королевский верок. Он очень любит ее. Вот. Потом. Еще. Также вот. Вот она. Вот этот репейник, и вот она, эта трава. Вот она. Ее много здесь. Потом вот этот цикорий, как васильки, все его ошибочно называют васильки. Это не васильки, это цикорий вот такие. Здесь вот семена находятся в этих вот завязях. Вот кто-то уже щелкал вот здесь. Вот в этих семечки находятся внутри. Также вот. Подорожника, вот эти трубки, там тоже семена. Дальше идем. Вот такой репейник можно давать. Вот, вот эта трава, которую белки любят. Вот она. Я ловлю примерно вон там, а вот, вот тополя за тополями, вот где крыша домов, прям на уровне над логом, только чуть-чуть туда дальше за тополя. Вот трава здесь ее много всякой. На том вот берегу раньше здесь речка дикая была, мы постоянно сюда спускались ловить щеглов, а потом сделали вот такую вот речку. Вот. Я не знаю, вот череду едят они, не едят, подскажите. Вот череда растет, там тоже семена. Вот ива, вот они прутья. А там еще есть. Это верба растет. Вот репейник здесь тоже вот растет. Тоже уже кто-то пытается, щелкает. Вот она, трава эта вьюрковая. Вот ивняк. Здесь я рвал недавно. Здесь тоже молодняк растет. Здесь вон видно, что я, как я рвал, вон отрезки торчат. Вот травы здесь много, кому если надо будет. Это такая траву, семена. Кто-то может собирает. Я прихожу, мне здесь недалеко, нарвал пару кустов и унес. Ее вот много здесь всякой травы. Вот там, здесь вот тоже ивы растут. Вот так как-то. А на базаре я был, купил разнотравье. Сейчас покажу. Вот такое разнотравье. Все. Всем удачи.